Ты слушаешь Радио Мария. Израильская служба новостей в прямом эфире на Радио Мария. Сегодня 6 января. Здравствуйте. Мы начинаем. Главные новости Израиля. Слушай на Радио Мария. Министр обороны Израиля Исраэль Кац сделал срочное заявление, цитирую: «Если Хезболла не уйдет с юга Ливана, никакого соглашения о выводе военных Цаля с юга Ливана не будет, и Израиль будет вынужден действовать». В это же время Израиль заинтересован в реализации соглашения в Ливане и будет продолжать обеспечивать его соблюдение в полном объеме и без компромиссов, чтобы обеспечить безопасное возвращение жителей Севера в свои дома, говорит Исраэль Кац. Но первым условием реализации соглашения является полный вывод террористической организации Хезболла за пределы реки Литани, ликвидация всего оружия и ликвидация террористической инфраструктуры в этом районе ливанской армией, чего пока не произошло, продолжает Исраэль Кац. Если это условие не будет выполнено, соглашения не будет, и Израиль будет вынужден действовать самостоятельно, чтобы обеспечить безопасное возвращение жителей Севера в свои дома, говорит Исраэль Кац в своем заявлении. Напомню, что вчера в видеообращении лидер Хезболлы Наим Кассем сказал, что, цитирую, «терпение ливанской террористической группировки может иссякнуть, поскольку Израиль продолжает проводить некоторые операции и наносить авиаудары в Ливане в условиях прекращения огня. Нет никакого расписания, которое определяло бы работу сопротивления, и наше терпение связано с соответствующим временем для противостояния врагу», говорит Кассем в своей речи. «Наше терпение может закончиться до или после 60 дней, когда мы решим сделать что-то, что вы увидите напрямую». Конец цитаты. Сказал лидер террористов Хезболла. Новости на Радио Мария. Но Израиль еще раз жестко заявляет о своем намерении остаться в Ливане после первоначального 60-дневного прекращения огня, чтобы оказать давление на ливанские вооруженные силы и заставить их выполнить свои обязательства до окончания этого периода. Израиль предпочел бы, чтобы ливанская армия развернулась на юге Ливана и обеспечила бы полный вывод Хезболлы из этого района, но пока этого не происходит, говорят неназванные источники в комментариях для СМИ Израиля. Покойный лидер Хезболлы Хасан Насралла будет похоронен после 60-дневного первоначального периода прекращения огня между Израилем и поддерживаемой Ираном террористической группировкой Хезболла. Об этом сообщил высокопоставленный представитель Хезболлы во время осмотра места, где Израиль ликвидировал Насраллу. Представитель Хезболлы говорит, что идет подготовка к захоронению Насраллы, а также его преемника Хашема Сафедиина. Хезболла готова противостоять любой агрессии, так как сочтет нужным, обещает представитель Хезболла. Главные новости Израиля. Тем временем Министерство финансов Израиля предоставило план компенсации, который поможет эвакуированным вернуться в свои дома на севере страны в начале марта. Цитирую: «Ключ к возвращению домой – безопасность, и мы не собираемся идти на компромисс в этом вопросе». Об этом говорит министр финансов Израиля Бецалель Смотрич. «Жители Севера возвращаются в другую реальность безопасности, и мы обеспечим сохранение тишины на долгие годы». Согласно плану компенсации, жители северных районов, которые вернутся в свои дома с марта, получат гранты в размере 25 360 шекелей на одного взрослого и 12 680 шекелей на одного ребенка. Эвакуированные жители будут иметь право на 2 отдельных гранта. Первый будет помогать им с возвращением домой, второй же предназначен для компенсации ущерба, нанесенного их домам, и который не был возмещен налоговыми органами. Напомню, что десятки общин на севере нашей страны были эвакуированы после бойни 7 октября 2023 года, когда террористическая группировка Хезболла начала совершать почти ежедневные атаки на север Израиля с территории Ливана. Новости на Радио Мария. Далее к другим событиям.
Министр юстиции Израиля Яриф Левин заявляет о своем желании быстро принять законопроект, который предоставит коалиции контроль над практически всеми назначениями на должности судей, заявив, что пришло время одобрить эту меру в Кнессете. Комментарии Левина прозвучали во время заседания Министерского комитета по законодательству, на котором обсуждался отдельный законопроект о том, чтобы представителя высшего суда избирал пленум Кнессета, а не комитет по отбору судей. Левин говорит, что выступает против этого законопроекта, поскольку он будет противоречить его законопроекту, центральному элементу его программы реформирования судебной системы. И еще раз напомню, что реформа судебной системы предоставит правительству большинство в комитете по отбору судей и таким образом контроль над назначением судей, включая и выборы председателя высшего суда. Израиль опровергает сообщение агентства Reuters о том, что Хамас одобрил список из 34 заложников, которых он собирается освободить на первом этапе сделки по освобождению заложников. Цитирую. «На данный момент Хамас не предоставили список заложников», говорится в заявлении канцелярии премьер-министра. Позже же сообщилось, что Хамас предоставил список заложников, но не указал, кто жив, а кто нет. Новости на радио Нария. Главные новости Израиля. В это же время Израиль может предоставить лидерам Хамас иммунитет и воздержаться от преследований их за рубежом, если они согласятся покинуть сектор Газа и передать контроль независимым силам. Об этом сообщают саудовские новостные агентства. Цитирую. «Если Хамас согласится отказаться от управления сектором Газа и переехать за границу, Иерусалим воздержится от нападений на них после того, как они это сделают». По данным СМИ со ссылкой на израильский источник, в рамках этого сценария будут созданы международные миротворческие силы, аналогичные силам ООН в Ливане. Ну а США будут отвечать за контроль за реализацией такого соглашения. Высший суд единогласно постановил, что государство не обязано выдавать для захоронения тела террористов, являющихся гражданами Израиля, в свете позиции государства, согласно которой оно может захотеть обменять эти тела в рамках соглашения о возвращении израильских заложников, которые удерживаются Хамас в секторе Газа. Напомню, что в прошлом году родственники террористов с израильским гражданством подали в суд 6 исков против государства, утверждая, что решение Кабинета министров не выдавать тела их родственников было незаконным и было принято без законных оснований, а также нанесло серьезный и вопиющий ущерб достоинству их семей. Конец цитаты. Афиф Абед официально становится депутатом Ликуда после отставки депутата Кнессета Йоава Галанта, которая вступила в силу вчера в 10 часов утра. Афиф Абеда поприветствовал спикер Кнессета Амир Охана, который в своем заявлении сказал, что поздравил нового депутата Кнессета. Афиф, представитель друзского меньшинства, получил 44-е место в списке партии Беньямина Нетаньягу Ликуд на выборах в Кнессет 2022 года. Он единственный депутат друз в правящей коалиции. Ожидается, что на этой неделе он будет приведен к присяге. Новости на радио Нария. Тем временем лидер оппозиции Яир Лапид раскритиковал правительство Нетаньягу после того, как стало известно, что резервист армии обороны Израиля едва избежал ареста по обвинению в военных преступлениях во время своей поездки в Южную Америку. Цитирую. Тот факт, что израильский резервист был вынужден бежать из Бразилии среди ночи, чтобы избежать ареста за участие в боевых действиях в секторе Газа, является огромным политическим провалом правительства Израиля, которое просто не знает, как работать, говорит Лапид, утверждая, что Государственная комиссия по расследованию событий 7 октября уже могла бы предоставить израильским гражданам правовую защиту. Не может быть, чтобы солдаты ЦАЛя, как регулярные, так и резервисты, боялись отправляться в зарубежные поездки из-за страха быть арестованными, сказал Яир Лапид.
Окружной суд Иерусалима одобрил просьбу адвоката премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньягу об отмене запланированных на ближайшие 2 недели слушаний по показаниям премьер-министра в связи с необходимостью его восстановления дома после операции на предстательной железе. Однако суд заявил, что защита и обвинения должны организовать дачу показаний другим свидетелям защиты в дни, запланированные для дачи показаний Нетаньягу, отметив при этом комментарий адвоката премьер-министра в суде о том, что он намерен вызвать на свидетельские показания многих свидетелей защиты. Суд поручил сторонам проинформировать его о ходе достижения таких договоренностей до сегодняшнего дня. Напомню, что 75-летний Нетаньягу – первый действующий премьер-министр Израиля, которому предъявили обвинения по уголовному делу. Обвинения в мошенничестве, злоупотреблении доверием и подкупе были предъявлены Нетаньягу еще в 2019 году. Однако только недавно суд постановил, что премьер-министр должен начать давать показания, и должен он это делать 3 раза в неделю. До этого же суд выслушал показания 120 свидетелей обвинения. Нетаньягу называет обвинения в свой адрес океаном абсурда. «Я ждал 8 лет этого момента, чтобы рассказать правду. Но я еще и премьер-министр. Я возглавляю страну, которая ведет войну на 7 фронтах. И я думаю, эти 2 дела могут быть сделаны параллельно», — сказал Биньямин Нетаньягу. Всего в отношении Нетаньягу есть 3 дела. Дело 1000, дело 2000, дело 4000. Среди прочего, Нетаньягу обвиняют в коррупции, получении взятки в виде шампанского и сигар. Также юридический советник правительства Галли Барав-Миара распорядилась провести расследование в отношении супруги премьер-министра Израиля Сары Нетаньягу. Сару подозревают в преследовании свидетелей, препятствовании правосудию в рамках расследования коррупционных дел в отношении ее мужа. Новости на радио Нария. Работники порта Ашдод объявили забастовку из-за заявления о нарушении руководством соглашений о найме временных работников. Цитирую. «В настоящее время принимаются организационные меры после того, как руководство порта Ашдод не выполнило соглашения, достигнутые с рабочим комитетом», говорится в заявлении. «Ведутся переговоры между профсоюзом работников транспорта и порта, рабочим комитетом Ашдода и руководством порта Ашдод». Рабочий же комитет утверждает, что предпочтение при распределении рабочих смен отдавалось временным работникам, а не штатным сотрудникам. В порте Ашдод заявляют, что были застигнуты врасплох несанкционированной и незаконной забастовкой, которая началась без предварительного предупреждения. Руководство порта Ашдод намерено принять все необходимые правовые меры для скорейшего возобновления работы в обычном режиме, говорится в заявлении порта. Портовая компания не намерена мириться с таким поведением и уже обратилась в трудовой суд для решения этого вопроса. Главные новости Израиля. По словам военных, в новую бригаду Харидим армии обороны Израиля были призваны первые 50 ультраортодоксальных солдат. Солдаты войдут в состав первой роты бригады. Тем временем еще 100 более старших мужчин Харидим призываются в первую резервную роту. Ожидается, что в следующем месяце будут призваны дополнительные солдаты, которые присоединятся к тем, кто уже начинает подготовку сегодня. В армии обороны Израиля заявляют, что набор 150 солдат является, цитирую, «важной вехой в создании бригады Харидим и процессом расширения числа членов ультраортодоксальной общины, состоящих на службе в армии обороны Израиля, особенно в свете оперативных потребностей, обусловленных нуждами войны». В армии обороны Израиля говорят, что перед призывом проводился широкомасштабный подготовительный процесс, включая набор личного состава для бригады Харидим, реконструкция старой учебной базы и ее адаптация к ультраортодоксальному образу жизни. Напомню, что вернулся наш официальный телеграм-канал «Радио Нария». Там мы публикуем то, что не пропускает YouTube. Подпишитесь уже сейчас. Отсканируйте телефоном QR-код на своих экранах или найдите в поиске в Telegram «Радио Нария» латинскими буквами. Также ссылку на наш телеграм-канал мы оставим в первом закрепленном комментарии под этим видео. Новости на радио Нария. Радио Нария нужна ваша поддержка. Поддержать Радио Нария вы можете прямо сейчас. Нажмите на кнопку «Подписаться» на наш YouTube-канал.
80% зрителей YouTube-канала «Радио Нария» смотрят наш канал без подписки. Также нажмите на палец вверх, если это видео вам понравилось, или же на палец вниз, если видео не понравилось. Не забудьте оставить свой комментарий. Благодарность и нашим спонсорам. Их имена сейчас на ваших экранах. Израильская служба новостей желает вам хорошего дня. Уже завтра, 7 января, в 6 часов утра по Иерусалиму, мы снова в прямом эфире. Вы должны знать правду. До встречи.